хвостик такие. Хвостики мои любимые. Как же я вас люблю. Доброе утро, зайники мои. Доброе утро, и мама проснулась, к вам пришла, да? Тишина такая, слышу. Все валяется. Сольнички мои, любовь моя. С утра мамочку покусать. Доброе утро всем. Доброе утро, радости мои. Мисочки перевернутые. Да, привет. Соломончик. Это не Соломончик, это Мишленчик. Или Соломончик, вот он. Вот они, мои зайчики. Это Мишленчик, а вот Соломончик. Охраняет. Ванюша, ты меня охраняешь? Тетя меня кусает. Кто тут меня тут за пижаму тянет, а? Кто за пижамку тянет, мама? Найдите, ласточки мои. Боже мой, шелковые, любимые. Серковые, любимые. Вот они все. И Нюша пришел. И ты, моя девочка, и ты, мой мальчик. Вот такие помощники. Ты проснулся? Розмаринчик всегда так сладко спит. Привет. А зачем вы мне пижаму-то снимаете? Через голову снимают, а не через низ. Тянут они. Новая маечка, да? Не, она не новая. Она мне новая. А ты умная, сидишь, думаешь, да? Вот и мои солнышки красивые. Ну, зачем меня Соломончик, скажи, тянет за пижамку, а? Ой, такое доброе утро. Боже мой, шелковое, нежное. Не началовать. Целовать не начала. Кого еще поцеловать? Давай, иди. Ой, ты моя хорошая такое. Ты моя такое хорошее. А? Ты такое. Сладких поцелуев вам. Сладкие мои любимые. Пойдем какашки убирать, а? Пойдем. Вот пойдем.